Весной тема уборки снега в муниципалитетах республики становится особенно острой. От нее зависит не только комфорт передвижения пешеходов и водителей, но и вероятность затопления территорий. В Ухте этот вопрос на особом контроле мэрии. К рейду по дорогам и дворам Ухты присоединилась Виктория Науменко. Главная задача коммунальных служб весной – обеспечить своевременный отвод воды с территории населенных пунктов. Работают над этим с самой зимы. Эффективность здесь напрямую зависит от объемов вывезенного снега. Так, с начала зимы с территории Ухты вывезено более 170 тысяч кубометров с дорог и проездов. Только за последнюю неделю 13 тысяч. Сейчас техника работает в ежедневном режиме. Ночью чистят центральные автодороги, днем дворовые проезды и тротуары. На тротуары можно сразу, наверное, представить, что тротуар – это грейдер не загонен, то есть это малогабаритная техника, которая также у нее и мощность другая, поэтому мы снимаем только кашу, вот та, которая образуется каша, до асфальта сразу мы ее прочистить не можем, поэтому все зависит от погодных условий, и так вот и работаем, что каждый день снимаем то, что растаяло. В перерывах посыпка чистым песком. Коммунальщики пытаются находить компромиссные варианты, чтобы не допустить ни гололеда, ни грязи. Жалобы от жителей поступают на то и другое. Кстати, положительный эффект от посыпки автодорог песко-соляной смесью можно оценить именно сейчас. Покрытие дорожное, оно у нас чистое от снега, нету ни каши, ничего. То есть это большой плюс, конечно же, нашей песко-соляной смеси. И расчистки, конечно же, в том числе. То есть принятие решения по расчистке во время снегопадов. Особое внимание при уборке снега уделяется участкам безливневых водостоков. Здесь естественный отвод воды приходится предусматривать в процессе очистки. На дорогах, где отсутствует ливневка, имеется обочины, делаем разрывы. Тоже, где имеется занижение и скопление талой воды. На дорогах, в поселках прочищаем, расчищаем снежную кашу. Также делаем разрывы, чтобы не было случайно промоин и тому подобное. Чтобы свести к минимуму скопление талой воды на проездах и тротуарах, с наступлением оттепели коммунальщики открывают водопропускные трубы, промывают горячей водой и отогревают водоприемные люки. Минувшая зима в Ухте выдалась морозной, и промерзшие водостоки могут стать существенной проблемой. Важно провести работу по их промывке именно сейчас, чтобы избежать затопления дворовых территорий и проездов при дальнейшем таянии снега. Больше всего проблем возникает с очисткой дворовых территорий и проездов. По законодательству их обязаны чистить управляющие компании. Собранный снег при этом допускается складировать на газонах и свободных территориях. А вот вывозить его управляющая компания обязана только в случае, если эти работы прописаны в договоре. Включить их можно после проведения общего собрания жильцов. При этом за такую услугу будет взиматься дополнительная плата. Но иногда все работы прописаны в договоре, а снег не вывозят. И здесь, увы, все завязано на ресурсах управляющих компаний и организации парковок во дворе. Часто управдомы используют арендованную технику, к приезду которой жильцы не успевают убрать свои автомобили. У управляющих компаний не у всех есть большое количество техники. То есть иногда вывешиваются объявления, что будем производить уборку, но иногда по независимым причинам в это время техника не приезжает, потом люди, негодование, возмущение, что мы убрали машины, выставили их на дорогу, кто куда, а нам ничего не почистили. На следующий раз идет объявление, и люди уже не верят. Сообщить о конкретном неочищенном дворе можно в управляющую компанию или управление ЖКХ. При этом важно обговорить сроки уборки, скоординировать действия жителей дома и коммунальных служб и заблаговременно убрать со двора технику. Виктория Науменко, Павел Лагутин, телеканал Юрган, Ухта.